Берем и вначале разжигаем, как и всякую большую тяжеленную печку, потихоньку, не спеша. Вот таких вот маленьких, тоненьких туда поставили дровиночек. Открыли тут заслоночки. Наверху шибер максимально открыли. И ждем, пока это все заполыхает. Вот, смотрим. Но со стороны парной у нас все должно быть закрыто. Никаких вот таких вот щелей нам не надо. Никаких люлей. Все должно быть закрыто. Мы тут еще делаем шпильку такую, чпок, чтобы, не дай бог, никто из непонимающих гостей либо детей не открыл. Вот, топка здоровенная, тяга у нас хорошая. У нас так сделано, что тяга подается с нескольких мест. Вот, и все здорово горит. Вот так, без всякой бяки, без копоти, без сажи. Все нормально. А внизу у нас такой специальный, здоровенный такой зольник с двумя ручками, чтобы любой нормальный мужик мог его взять и вытащить. Или даже какая-нибудь девушка, пардон. И у нас вон там колосники. Это так, сделан колосник из арматуры, из стали 20. Долго она не прогорает. Некоторые там бывают, как сказать, люди не понимают, что смотря из какого материала вы делаете. Из стали 3 быстро прогорает, из стали 20 не быстро. У нас вот эта вот ковка как сделана, ну, вот видите, да, она сделана специально, чтобы можно было дрова вот так вот устойчиво вертикально ставить. Ну и красиво все-таки, когда там горит, да, гори, гори ясно, чтобы не погасло. Что-то такое, эдакая интрига получается, все-таки симпатичнее, чем когда совсем ничего. Да, вот, открыли, и все горит. И вы можете наслаждаться запахом березовых дровишек. Вообще все шикарно. Треск дров. Но со стороны парной, если вы хотите это сделать, ну, конечно, при вашем присутствии. И вам не надо никакой там ерунды. Вот вы тогда под вашим присутствием открыли, и у вас идет запах дров. Вкуснятина эта березовая. Но от этой дверцы у вас, конечно, в парной все должно быть по снипам. Несгораемые там поверхности на полках, и все. Закрыли и портите на здоровье. И все нормально, и все благополучно. Вот так. Как вариант, мы делаем внизу дровницу, но тоже такую защищенную. Вот так вот. Красота. Когда дровишки уже весело занялись, тогда берем и подкидываем туда поинтереснее. У нас есть вот такая штучка, это фирма Ликон делает. Это чтобы дрова не ползли сюда, когда максимально все наставляем, вот бжик, и все, и дрова сюда не ползут. Так безопаснее, вот так получается. Вот, и берем уже потом их мощно набрасываем. Вот так поставили, и все. И сидите, наслаждаетесь жизнью. Вот. Все нормально. Дрова не ползут. Мы при желании делаем 2 таких вот штучки, 2 таких птички сюда усаживаем, чтобы вообще было все классно. И сидите, либо готовитесь к бане, либо чаи гоняете, ну, либо кто как. Вот. Красотища. Открыли дверцу. Все хорошо. Все замечательно. Дым сюда не идет, потому что у нас такая система обдува сделана, что все замечательно. Видите, вот такие вот штучки. Я думаю, что вы вряд ли будете со мной спорить, что вот со стороны парной, когда ты сидишь и смотришь на огонь, что у тебя банная печка работает как двусторонний камин. А там наверху все здорово. Все камни, кругом камнями все набито, забито. И вот такая вот печечка нагревается. Здесь, конечно, может быть вставлен и керамогранит, и мрамор, и всякие слэбы из камня, и в разные полированные всякие штучки. Здесь мы просто для испытаний в цеху поставили вот такой вот кафель. Вот так, друзья. Так что берем и делаем. Все здорово. Ну, честно вам скажу, неплохо. Ну, совсем неплохо. Мне нравится. Заказчикам тоже нравится. И нравится то, что вот такая система обдува вот у нас. Никакого колдовства. Сюда дым не идет по той простой причине, что вот тут такие вот штучки. И нормально все. Всем хорошо.
печку, так, и дрова сюда не ползут. Все здорово, все замечательно. Друзья, имейте в виду, что на мне-то хоть и, как сказать, потешные доспехи, ну, ради смеха, а в бане-то бывает не до смеха, поскольку огонь, и нужно учитывать, что все правила противопожарные нужно соблюдать. Мы, допустим, вот для дровницы сейчас будем делать такую опцию защита. Тут полочка, поскольку по снипам должно быть положено быть, чтобы от топки до сгораемых конструкций, до мебели, так скажем, было метр, не минимум метр, не меньше, чем метр. Вот. А если мы вот так делаем, то есть риск некоторый, да. Ну, надо обезопасить его. Поэтому что мы делаем? Мы делаем тут такую полочку и делаем для дровницы такую закрытую, такую плоскость, так скажем. А здесь у нас будет еще заслоночка. Открыл заслоночку, и воздух пошел, обогрев в комнату отдыха. Вот у этого заказчика, у него вообще баня будет в подвале, и у него вентиляции там нет. Так эта печка будет заниматься вентиляцией. А человек этот достойный, очень уважаемый, он чемпион, реальный чемпион мира, Европы, России, абсолютно чемпион. Так что такой прям богатырь, понимаешь, и печка у него такая же. И название у нее вполне соответствует. Вот. Так что князь Рюрик, это вам не что попало. Так что будь здоров. И весь там заряд, такой сейчас пар даст, вы увидите. Просто шикарный. Так и будет. Ну и здесь у нас вот со стороны парной тоже все-таки, правда, здорово. У него будет вот, ну, вот примерно как здесь, на высоте 80 сантиметров, 60 или 80, как он сделает, будет такие полки. И тут тоже будет задвижечка, он заслоночку отодвинул. И если надо, воздух прям с улицы свежий-пресвежий пойдет и выйдет, вот выйдет со стороны парной. И обогреет прям свежий воздух, нагретый, зайдет в парную. А можно сделать принудиловкой. Там включается вентилятор, и он быстро прям засушит, заместит весь свежий воздух. Ну, еще есть такой Руст в банном мире, человек известный. Вот, он делает такие ковши. Он обещал под наши печки сделать специальный, там, 1,5 литра, полтора литра, чтобы пар давать хороший, ну, вот так вот, без всяких миниатюр, чтобы как дал, так дал. Потому что наши печки, они не конвективные, они вот именно в нормальной традиции, в русской, они дают пар, собственно, парная прогревается самим паром. Вот так. А что касается вариантов отделки, ребят, ну, любая может быть. Вот что вам заблагорассудится. Ну, причем ковка не обязательно. Причем, что видите, холодная. Я вам сейчас покажу, что это стенка-то холодная. Вот что-нибудь, что интересно. Никогда не обожжетесь. Вот смотрим, плиточка. Что тут она у нас? 55 градусов. Вот так вот. 57. Прямо над дверцей, пардон, ну тут понятно, над дверцей 150. А вот с этой стороны, что мы смотрим? Плиточка 38 градусов, 37, то есть 46 он наверху. Ладно, 60 градусов наверху. Тут камешки, что у нас? 25 градусов. Вот железяка 27 градусов. То есть вы никогда не обожжетесь. Вот даже ковка рядом с топкой 40 градусов. Так что, друзья, 32 градуса. Ну, дверка-то, конечно, горячая. Ну, факт, а как же по-другому. Но мы сейчас, вот у нас в разработке, чтобы стеклышко было вот это двойное, это керамическое стекло, японское, оно такое желтенькое, вот, и чтобы оно было остужаемое. У нас там такой продукт будет, чтобы воздух заходил и остужал эту топочку. Вот такие вот преимущества наших печей, что это такое подражание кирпичной классики, максимальное приближение к таким пропорциям кирпичной классики. Вот так. Ну и так берем и заливаем водички туда. Причем, ну, зачастую наши вот заказчики думают, что наши печи надо какие-то там килотонны заливать воды. Ну, практика какая? Если вы хотите, чтобы печка была у вас как суховоздушная, ну, как типа финскую сауну, как все привыкли, да, то, пожалуйста, вы берете вот каждый ковшик, вот что там Рус сделал, вот это у нас пол-литра, вот литра вывели. Вот такой здоровый взял. То есть вот 1,5 литра из нашей печки, это для того, чтобы
сделать пар до 20 кубов. Но если вы берете, и что вы делаете? Берете паровый котел, открываете или перекрываете, совершенно разный пар. Я тут, вот смотрите, вот сейчас мы перекрыли, и у нас пар выходит только через верх. Вот отсюда он не выходит. Вот. И у нас, смотрите, какая штука. Ну вот я перчатку одевал. Рукоятка вот это вот нагревается, ну вот, и здоров, до 86 градусов. А пар у нас выходит по периметру, там из 12 мест он выходит по периметру всей вот, и выходит туда под верх. Он и отсюда выходит и туда через верх. А там внизу емкость для, ну, залива воды, так скажем. Вот. Так что берем, это у нас вот для любителей тишины, вот так мы раз перекрыли, и пар выходит колючий такой, ядреный прям. Вот, и, ну и вот вы можете долго лежать, наслаждаться таким проникающим колючим паром. А если вы хотите подведник такой прям, чтобы он был аж такой, чтобы вас накрыло, чтобы у вас шкура прилипла, понимаешь, к этому, к позвоночнику или там к чему-то, ну у кого что есть, тогда что мы делаем? Мы тогда берем. И вот что мы делаем. Берем ковшик. Вот, пардон, это у нас 1,5 литра ушло. Мы еще берем, наливаем туда. Ну, Руст обещал сделать вот специально под мои печи 1,5-литровые ковши. Чтобы раз сразу туда вылил и пошел наслаждаться жизнью. Вот мы, пожалуйста, берем еще. Вот мы барам-барам. Вот. И сейчас вот старый идет. Вот. Ну вот я только что вот такое все ведерко туда вылил, пардон, вот этими ковшиками. Ну, а нам с вами важно сейчас просто понять, сколько он, ну, как печка по производительной мощности, будь здоров. Просто вот эта печка сделана для не маленькой такой парной. Там будет хорошие компании, богатыри парятся. Вот. И они могут туда выливать и по 3 литра. Запросто. Все, взяли туда 3 литра, а то и всю пятерочку. Но если пятерочку вылить, они все убегут просто. Нормально. Так что вот она, эта печка. Шар Горыныч в комплектации князь Рюрик. Вот он свидетель, не даст соврать. Да. Ну вот, так что ну, дожидаться не будем, потому что уже это, пока он весь выйдет, да он уже практически не выйдет. Немножко есть. Там еще. Нет, там уже пусто. Все, там уже ничего нет. Сейчас остатки его выйдут, и все будет хорошо. Так что печка Жар Горыныч говорит, что парьтесь на ночь. И все будет у вас хорошо, все будет замечательно. Ну что, друзья, вы знаете, к кому надо обращаться за хорошими печками. Вот такими вот. Да, вот за такими вот замечательными печками. Класс премиум должен отличаться, на мой взгляд, не только красотой отдел. Красота вещь относительная, кому что нравится, кому Ким Кардашьян, а кому это худосочные всякие, ну кому что. А мне так понимается, камин должен быть двусторонний, печка должна делать вентиляцию, она должна делать и конвективный пар, такой горячий, раскаленный, если вы хотите, если вы привыкли к саунам. И по-русски, пожалуйста, и пара давать так, что вот чтобы он аж как пирогом висел конкретно. Вот так вот. Ну а еще помимо всего прочего, у нас эта печка может греть и пол, и воздух во всех смежных помещениях, и воду вам нагревать, да что угодно. И делать принудительный такой надув, прям принудиловкой обогревать. Вот так. Так что
Берем и делаем. Шар Горыныч. Комплектации князь Рюрик. А угли какие шикарные бывают. Ну как вот тут не начнешь запекать всякие вкуснятины? Ну как? Ну никак. По-другому не бывает.